Опасные аптеки, где в Киеве можно без проблемы, без рецепта купить наркосодержащие препараты. Почему милиция не реагирует на заявления активистов и кому выгодна такая свобода продаж? Подробнее, Ирина Романова. А столицы, на столице ⁇ Район юности. Через дорогу от строй рынка ⁇ аптека. Здесь часто были люди, которые похожи на наркоманов. Когда покупала, то парень э, не через кассу, а просто сбоку ему вынесли что-то, передали, он забрал и вышел. И так не раз было. И постоянно они там в очереди здесь стоят или там ждут друг друга. Именно туда сегодня отправились общественные активисты. В этой аптеке наркоманам бесконтрольно продают кодеиносодержащие препараты, которые должны отпускаться исключительно по рецепту, объясняют активисты. Накануне они уже побывали здесь и сделали контрольную закупку. Я подошел, то взял две пачки катарпина, без никакого рецепта, просто поклал гроши, мы не дали их. Кулечка, чтобы люди остальные не бачили. Также же само передо мной, что молодик, так купил тоже. Наркозалежный зласик. Человек никого не Это не проблема аптеки, это проблема социума. Но он не предметно количественный, вы понимаете или нет? А чему не выбывает? Давайте приедет милиция, а мы будем разбираться с милицией, хорошо? Использованные упаковки валяются прямо перед входом на газоне. Немало их и в 100 метрах через дорогу. Значит, это кодексы. Что кодексы? Раньше, рассказывает Олег Ивасюк, безденежные наркоманы сидели на трамадоле. Когда он исчез из аптек, перешли на недорогие когда и на содержащие препараты, которые обычно врачи назначают при кашле. Он должен стоять на предметно-кількостном облике, но его не Ну і дуже багато аптек таких, такого типу, там де їх продають без рецептів, без чеків. Вони це повністю невагально роблять. тому Якщо міліція приїжджає, то вони по своїй богатері показують те, що вони їх не продають. Сьогодні активісти теж визвали міліцію. Ви Да? Да, ми... Це уже не перше обращення в міліцію розповідають активісти. Реакція на подобну торговлю ноль. аптеки -то є в кожному районі Києва. Фармацевтические заводы подсаживают на людей на все новые новые препараты, які вони не хотят ставить на предметно кількісний облик, потому что у них, скажем, так великий прибуток из этих препаратов. Из пяти проверенных столичных аптек четыре перестали торговать катерпином, кадепсином, но надолго ли? Пока Минздрав своим приказом не поставит эти препараты на предметно-количествоный учет, соблазн делать бизнес на чужих изувеченных судьбах у аптек остается. Ирина Романова, Максим Чевлин. Подробности телеканал Интер.